Снимаю шестерку, которую увидели убитую. Вот она перед нами. Попила крови, конечно. Человек еще будет ставить резину, диски. Вот. Готовится на выезд. Вот такая, видите, глянцевая поверхность. Мы обещали вам показать, мы вам показали. Пленку он потом будет ставить на стекла. Это уже не наша работа. И так она смотрится. Всего хорошего.